Серия 1. Пожалуйста! Пожалуйста, умоляю! Марина! Нончан! Ни за что. Летние каникулы только начались. С чего нам тратить их на тебя? Но мне без вас никак! Что такое? Эй, Кейт! Ну постой же! Вы уж извините. Эй, Кейт! Что с ними такое? С толку меня сбили. Кажется, они из школы для девушек из богатых семей, что одной станцией дальше. Пусть они и богачки, у них нет права смотреть на нас сверху вниз. А как им еще на тебя смотреть, когда ты на земле? Марина, Давай ее хотя бы выслушаем. Ну? она нас как-никак фруктовым льдом угостила. Правильно? Все равно. Девушкам не пристало сидеть на земле. Так, Йоко и Ирос. А лед очень вкусный. Божечки! Вот поэтому мы тебя ангелом и зовем. Так, собственно, зачем нам подработка? Ну, видишь ли, вчера